кто-то покупает, депутат, бизнесмен, обычный, обычный работник, кто-либо. И хотел бы обратить внимание, что вы можете поднимать налоги бесконечно. Ну, мы замечаем, что приходишь в магазин, чек тебе не дают, потому что ты уже как бы свой клиент тебя знают. Это везде, и аптеки, и спиртное, и сигареты, и АЗС, ну, кроме вашего бизнеса, она закрывается. Я хотел бы попросить, чтобы вы, депутаты, обратили внимание, я не знаю, фамилию от э, голубой рубашки. Говорит, люба в одном Так я вам скажу, помещение центры помещения, это как это в самолете, да, места ограничены. И центр закроется самый последний, по аренде, по бизнесу. Сначала закрываются окраины, потом, ну это третья зона, вторая зона, и потом центр. Я, ну, извиняюсь, я переживаю, потому что я еле держусь с деньгами. И вы сейчас сидите и как бы общаетесь там, переговариваетесь друг с другом. Да, сюда. Да, принимаете решения и нашей судьбы, наших детей. По большому счету, ну, такие как я, бизнесмены обычные. Уже давно не отдыхали. Находимся в Черкасах, в Черкасской области, выезжаем куда-то еще в область. Моря там, еще океаны, это мы уже давно забыли. Поэтому хотелось бы просто вы поняли, как, бизнес, как бизнесмен вы можете поднимать, но в конечном итоге я как бизнесмен переношу эти проценты на конечного потребителя. То есть на вас, миллионера, миллиардера, нищего, бомжа и ну, самого нищего, низкого, нищего, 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 самого, самого высокого. Вы можете между собой тут тягаться у сильнее, умственнее, физически. Но в конечном итоге страдает бизнесмен. Вернее, в конечном итоге страдает конечный потребитель, в том числе и бизнесмен. Он тоже конечный потребитель. Предложение. Предложение для того, чтобы вот коллективный кинезран и я, я сбрал подписы просто как бизнесмен. Хотя по большому счету любая Доме торговли, бизнесран, украинским колбасам им все равно, потому что они ну, мощные компании. Просто предложение вот, излагали в письме, что подложить этот налог до 2016 -го года мая месяца, как это сделали другие города. Киев, Днепропетровск и вообще эти миллионы, миллионы. Поэтому да. а 0,25, 0,5. Единственная просьба, чтобы да, и по поводу земли. Если я платил 10 тысяч гривен за землю, сейчас я получу 13,5. У нас экономика выросла. И вы сделали там 5% на спиртной, на товар товар. В результате это возлагается на конечного потребителя. Поэтому просто просьба от бизнеса, от бизнеса, от бизнесмена. Учтите, забудьте, что вы там есть там ну, соперующие э, скоро. стороны. Вспомните о простых людях. И все.